Всем привет! Мы находимся на нашем проекте «Юрмальская резиденция». Медленно, наверное, подбираемся к финишным работам. И сегодня пришел тот момент, когда я готов поговорить об этом замечательном камине дизайна Алексея Пименова в нашем проекте. Чем интересен этот камин? Мне лично, потому что я видел момент его создания. То есть, если вы посмотрите на этот камин, я думаю, что ни у кого из вас даже тени сомнения не будет такое, что этот камин не является мраморным, что это реально мраморный камин. Не так ли? На самом деле это не мраморный камин, а это, я не знаю, как правильно назвать, может быть, правильно назвать реплика под мрамор, ну, то есть подделка, условно говоря, ну, так мягко выражаясь. Вот, и сейчас мы поговорим немножко о подделках, откуда они пошли, и коль уж мы заговорили о подделках, можно, конечно же, говорить о том, что китайцы научили весь мир делать подделки и успешно делают реплики абсолютно всего. Но на самом деле это не так. У нас есть возможность сейчас с вами переместиться в Нидерланды, в Амстердам, в музей Рембрандта. И что мы там увидим? За моей спиной камин. Особенность этого камина в том, что он был выполнен 400 лет назад, и вот эта часть его является мраморной. А вот эта часть – это дерево, которое декорировано под мрамор. То есть первые варианты декора уже были 400 лет назад. И вот их успехи. То есть практически не отличается сам мрамор от дерева. Дерево мы можем видеть. И мрамор. То есть еще 400 лет назад люди стремились к тому, чтобы задекорировать свое помещение максимально красиво и необычно. Итак, как мы можем видеть, что идея делания реплик, она довольно долгая и имеет довольно долгую историю. Такие праотцы, прасоздатели современных репликов, как Рембрандт, Рубенс, они, по сути дела, чем занимались? Они занимались тем, что кто-либо из них имел талант создать необычную вещь и модернизировать его. То есть, понимаете, идея делания таких вещей из камня, она в десятки раз дороже и на много лет занимает времени больше. Если мы будем делать реплику и подделку, то она занимает, ну сколько она может занимать? Она занимает порядка 1-2 недель, такая работа. Соответственно, она делается как на регипс, как на штукатурку, как на бетон, так и в музее Рембрандта она делалась на дерево. То есть банально делается деревом камин и отделывается. Итак, мы понимаем, что это делается с целью экономии, то есть времени и средств. Но не всегда экономия времени и средств была главенствующим. Очень часто, например, если ведь все эти работы пошли из Италии, Нидерландов, да, из Франции, откуда они пошли, это корабелы, это те страны, которые куда-либо плавали на завоевание, в том числе Португалы, да, в колониях. И их домостроения, они были каркасно-деревянного типа. Соответственно, если мы делаем замок, предположим, в 3-4 этажа, то там каркасная конструкция часто не позволяла делать массивные мраморные или каменные камины. Поэтому желание камина было, необходимость функционалом просто необходим, потому что камин был в основном основным источником отопления.
в этих помещениях, поэтому идея создания реплик под камни, она имела не только экономический, временной, но и смысловой подтекст. Вот. В нашем строении, в Юрмальской резиденции, мы делаем исторический интерьер. То есть у нас дизайнер Алексей, он не хочет делать современный дом, он делает дом в определенном стиле, соответственно, цветовая палитра этого камина, она соответствует этому стилю и пристрастиям наших заказчиков. Наши заказчики являются большими путешественниками, а были в тех музеях, про которые я только что говорил, и им, конечно, захотелось частичку этой истории. То есть мы имеем мегафункциональный камин, раз, мы имеем исторический камин, потому что у создания таких каминов существует своя история, и создание нашего камина имеет такую же историю. Помимо всего перечисленного, в наш современный век еще есть более сложные формы. Например, если мы возьмем изгибы, полукруги, радиусные камины, такого рода камины выполнить в камне, будем откровенно честными, невозможно. Да? Поэтому нам на помощь и приходят такие материалы, как Сан-Марко, итальянский материал, и в данном случае, например, этот камин наделан стуко Венециано. Вот. Но, опять же, этот камин является авторским. То есть, если вы пройдете какие-нибудь курсы Сан-Марко, купите стуко Венециано, вы, конечно же, сможете делать такой камин. Но, однако, здесь нужна определенная сноровка. Одно дело отделывать просто стены, и другое дело делать вот каждую прожилочку, каждый рельеф, повторять какой-либо камин. То есть очень часто клиенты хотят, будучи в Лувре, например, повторить что-то из Лувра. То есть тогда приходится, вот как в данном случае вы видели, выезжать на эти объекты. Например, дизайнер Алексей, он путешественник, да? То есть его заказывают, например, в Лувре сделать какой-либо камин, и для того, чтобы это сделать, вы хотите того или не хотите, ему приходится выезжать в Лувр, проводить какое-то там время, делать какие-то слепки, наброски, и потом очень часто переносить. Поэтому, если мы посмотрим на конкретно вот эту отделку, то у человека были какие-то определенные эмоции, была определенная мечта, которую надо было выразить в камне, и этот камин, он взят, конечно же, по мотивам работ Рубенса, безусловно. Поэтому я говорю, он исторический камин, и чем он интересен, смотрите, уже сколько длится видео, я просто разговариваю. А мечтатель, клиент, который заказывает этот камин, он может взять вот такие исторические стулья, например, пригласить своих гостей и, покуривая хорошую сигару, попивая хороший коньяк, рассказывать своим будущим гостям, друзьям о том, что это дизайнерская работа, что это дизайнер принес какие-то свои нотки, и он фактически скопировал эту идею, например, у Рубенса. Я не знаю, какие у вас, например, эмоции, глядя на этот, уникальный симбиоз, потому что, по сути дела, это исторический камин. Сейчас мы сидим как бы в грязи, в ненаделанном помещении, но мне уже хочется о нем начинать рассказывать. На этой части будет висеть медальон, которому, это медальон времен Рубенса. Он будет висеть ровно здесь по центру, и он куплен в антикварной лавке, он является исторически проверенным, прошел все экспертизы. И если мы посмотрим на этот портал, вот это не новодел, вы можете представить, что вот этой работе, которую мы здесь видим, ей уже не 100 лет. Он был куплен в одном из аукционов, и после этого он прошел историческую реставрацию, не реставрацию материала, а восстановление подлинности. Он сейчас в таком состоянии, как будто бы он куплен из магазина буквально вчера. Этот портал является оригинальным, ему не 100 лет. Этот камин, идея, как я вам сказал, уже поданная Рубенсом, школа Рубенса, и он восстановлен именно в стиле Рубенса, но однако это является авторской работой Алексея Пименова. И у этого камина еще даже есть своя как бы такая изюминка, фишка. Автор своего камина вот в этой части, чтобы так немножечко не мешать клиенту, оставил свой автограф. И как все великие художники, скажем так, шифруют его, венецианка, если венецианчики меня слышат, они подтвердят, что есть такая фишка, когда вы накладываете несколько слоев венецианки.
И автор может заложить какое-либо послание, фотографию клиента, свою подпись в один из этих слоев. И будет выглядеть это таким образом, что когда ты смотришь в камин, ты не видишь этого. Но когда ты смотришь с определенной точки, под определенным углом, ты видишь подпись мастера этого камина. То есть Алексей заморочился настолько, что он даже для, скажем, потомков оставил надпись своей работы. И ровно так, как в музее Рубенса 400 лет стоит камин, этот камин предусмотрен, что он будет стоять не меньше. Здесь уникальная сама система топки с гильотиной. О камине можно разговаривать больше, наверное. Есть несколько систем гильотин, есть системы на цепях, есть системы на тросах. Троса – это такие современные, более экономически обоснованные варианты, я имею в виду гильотину подъемную, да, механизм. И поскольку камин нагревается, со временем с маслом что-то происходит, и троса начинают скрипеть и перестают работать. И, конечно же, придется разбирать камин для того, чтобы их чинить. Эта система, она на цепях, специальный механизм на цепи, который может служить несколько сотен лет без замены. Если мы посмотрим внутри, то здесь есть заменные кассеты шамота, и шамот здесь черного цвета. Для того, чтобы не получилось, что как в обычных дешевых каминах ставят белые шамоты, и после того, как огонь горит, получается, что он оставляет такие, неприятные обжиги. Здесь продумано так, что он всегда будет черным, всегда будет монотонным. Разумеется, стекло здесь не пригораемое, и она будет всегда такого цвета. Сам камин, к сожалению или к счастью, не чугунный, а биометаллика. А чем отличается металлический камин от чугунных, я объясню. Чугунные камины – это рабочая лошадка, которая вкалывает и отапливает там 100, 200, 300, 400 квадратов дома. Но у чугунной закладки дров всегда будет закопченное стекло. Как бы вы, ребята, не хотели, но когда огонь горит, он единственное чистящее средство стекла. И если мы туда накидаем, как в рабочую топку дров, у нас всегда будет закопченное стекло, с этим невозможно бороться. Если мы хотим красивое пламя, то нам нужен металлический камин, потому что это эстетика, это мечта, кайф, красота. А чугун – это рабочая топка рабочих и крестьян. Поэтому, учитывая то, что наш интерьер предусматривает, что здесь будут собираться интеллигенция, банкиры, люди, скажем так, сильные мира сего, люди интересные прежде всего, и душой, и творческие, то беседы у таких каминов будут крайне интересные. И поэтому это первый камин из 4, которые будут в данном доме, и он почти закончен. Почему здесь нету беседы рядом со мной дизайнер Алексея? Не любит парень, когда работа незаконченная, критически к ним относится и не хочет об этом болтать. А мне уже захотелось поделиться. И что интересно, и чем я хочу поделиться? Тем, что каждый из вас, у кого нет, допустим, таких средств, который может заказать авторскую работу от Алексея, нашего дизайнера, он может это делать все сам. Сейчас мы пройдем в другую комнату, я вам покажу, насколько это просто. Как просто? Музыка ведь она тоже просто лист и нотки, а создается шедевр. Но вы можете попробовать играть для себя, для своей семьи. Я думаю, ваши близкие оценят. Может быть, это нельзя будет выставить, как в данном случае, на показ. Но для вашей квартиры или дома вашими руками изделие будет ничуть не хуже. Сейчас пройдем, я покажу вам, в каком состоянии этот камин был, потому что в соседней комнате готовится как раз такой камин для такой отделки. Немного заинтригую для будущих роликов. Смотрите, у меня образец камня. То есть, конечно же, настоящий мастер никогда не повторяет свои работы, да? Поэтому они и стоят так дорого, и поэтому не являются эксклюзивными. Здесь будет вот такого рода отделка, но вот в моей руке, например, 10 на 15 кусок камня. Просто тяжеловат он, красавец, еще тот. И если этот камин бы, есть потребность сделать его в таком стиле, да? Если бы он был весь из камня, он бы был неподъемный. Как такие камины можно устанавливать на 2-м, на 3-м и выше этажах, особенно в деревянных перекрытиях. Сами понимаете, это проблематично. Поэтому этот камин будет отделываться следующим образом. То есть вот этот камень
будет установлен на одну из площадок, предположим, сюда. Он у нас натуральный, а все эти элементы, особенно все вот эти полукруги, особенно все эти детали, они уже будут отделаны материалами Сан-Марко. И человек, который потом в перспективе, подходя к этим камням, подходя к этому камину, он, конечно же, получит эффект настоящего камня. Это будет действительно настоящий камень. А все необходимые отделки будут отделаны под камень, так что визуально вы просто не отличите. И вот это уже рука мастера подобрать и прожилку, которая есть в камне, и сам цвет, и фактуру, и текстуру, и еще многие вещи. Поэтому настоящая вот такая творческая работа, она делается 2 недели. Такой же самый камин можно сделать и за 1 день. Но это будет немножко другой камин. Ну, правда, здесь у нас немножко другой объект, немножко другие интерьеры. Поэтому, если вам интересно будет, я думаю, мы найдем время и возможность, и Алексей нам сделает мастер-класс о том, как из таких каминов сделать финишные камины. Но это уже будет в другом видео.